Зритель мой, здравствуй. Сегодня у камина будем говорить за жизнь с человеком, у которого очень интересная судьба, который умеет отделять настоящее от поддельного, талантливое от бездарного, искреннее от глубокого. Это я все говорю про художественного руководителя Приморского краевого театра имени Горького, народного артиста России Ефима Звеняцкого. Ефим Семенович, здравствуйте. Да, это про меня, я заслушался даже. Вы не то слышали про себя. Добрый день или вечер, не знаю. Вопрос первый такой задам. У вас два варианта отчества в интернете. Ефим Семенович и Ефим Самуилович. Да. Почему так? Звеняцкий Ефим Семенович родился в 1947 году в селе Амурзет еврейской автономной области. Отец Самуил Григорьевич работал трактористом, мать Фаина Ароновна – воспитательницей детского сада, затем билетером Дома культуры. В 1969 году закончил во Владивостоке Дальневосточный педагогический институт искусств по специальности актер драматического театра и кино. В 1979 году высшие режиссерские курсы при ГИТИСе по специальности режиссер-постановщик. С 1984 года главный режиссер Приморского краевого драматического театра имени Максима Горького, на сцене которого поставил более 100 спектаклей, в том числе музыкальных. В настоящее время народный артист Российской Федерации, доцент Дальневосточной государственной академии искусств, председатель Приморского фонда культуры, депутат Законодательного собрания Приморского края, генеральный директор Международного кинофестиваля «Меридианы Тихого». Награжден медалью ордена за заслуги перед Отечеством второй степени. Вы знаете, я нарушил традиции родительского дома, потому что когда я поехал поступать в Институт искусств здесь, во Владивостоке, не очень как-то вот благоприятно относились к евреям. Тогда даже было, что 5% евреев, это в советское время можно было взять тот или иной вуз. А 6 уже нельзя. Ой, вот это я не знаю, я был наивный мальчик, которому было 16,5 лет. И я, значит, чего-то с дрожью нацарапал там, что я Семенович. И это не помогло, потому что я не попал в тот 5%, но появилась Вера Сундукова, прошло всего 50 лет, а я как сегодня больше. Вера Николаевна Сундукова, вот, и она увидела, говорю, о, этот мальчик, он Ромео, и меня взяли. Ефим Семенович, а вот пресловутый 5-й пункт, который был в советских паспортах, еврейский мальчик, это мешало жизни, честно? Вот сегодня, если на это Нет, смотреть. вот когда вы учились или были студентами, на эту тему не возникал вопрос никогда. Я вот с этим встретился в те далекие годы, я вдруг оказался в театре Ростова-на-Дону, в этой академии. Это был 72-й год. И я приехал туда играть «Забыть Герострата как артист. И когда я чего-то сыграл, наверное, удачно или неудачно, потому что там были свои Геростраты параллельно со мной, и вот мы стояли в театре в холле, мой режиссер Юра Чернышов, Царство Небесное, и художественный руководитель театра, тогда главный режиссер Ян Цицыновский. Вы должны были его слышать по Хабаровску, он был в Хабаровске. И он говорит, ну, то что-то мнутся, стоят, я не понимаю, говорит, ну, надо как-то вот уезжать. Я говорю, что, ну, скажите причину, мне 22 года, Мальчишка, скажите, пацан. какая причина? Ну, вот у вас вот 5-я графа. И вот видит Бог, я не знал, что такое 5-я графа. Еврей Звеняцкий не знал этого? Нет, но мы искренне ведем разговор. И я стоял и говорю Юрию Чернышову, Юра, скажи мне, пожалуйста, это режиссеру, который меня пригласил, а что такое 5-я графа? Он говорит, ну ладно, ты еврей. Все. Я уехал вечером. Просто сел и уехал. Это был потому что ожог какой-то? Да, это был не ожог. Это было, знаете... Пощечина? Нет, это был нокаут. Я, поскольку в детстве тоже там ходил куда-то и так махал кулаками, это был очень бездумный нанесенный мне удар. Вот так. Но прошло
50 лет, поэтому что сделаешь? И вы про него помните. Но вы знаете же, откладывается в жизни что-то такое, что продлевает тебе жизнь или делает тебя иным в этой жизни. Я стал понимать, что еврей – это национальность. И спустя почти 20 лет поставил поминальную молитву. Это был мой единственный спектакль, и никто не знает. Это мой был скромный ответ Цициновскому, который был сам еврей, написался поляк. Но эта тема долгая и уже правда. Стертая. Во Владивостоке я никогда не встречался с этой вот интонацией. У нас с вами есть общая схожесть. Да. У вас отец тракторист, и у меня тракторист. И вы родились в селе Амурзет, еврейской автономной области, а я в селе Отважное, Амурской области. Да, конечно. Тоже. Что для вас Амурзет? Да, но вы не Сегодня. досказали. Мой отец тракторист, а диплом, аттестат, который я получил в школе, там написано тракторист-слесарь. Ну, это круче. Это круче, чем Так что я закончил, ну, тогда, помните, писали в аттестатах еще и профессию. Да, рабочую профессию Да, обязательно. да. Что для вас Амурзет? И за что вы ему сегодня благодарны? За родителей. Это первое. Я там, когда открыл глаза, там стояла мама Фаня и отец Самуил Шмилик, его звала Фаня. И вот я думаю, что вот с тех пор я стал зрячим. Хотя еще только был первый пригляд. Мама говорила потом: ты все умеешь, только писать не просишься. Это в кроватке, когда. Ну вот, и дальше началась, мне кажется, бравурная жизнь. Нищеты, бедности, вообще отсутствие паспорта у родителей. Они беспаспортные были? Они были беспаспортные. Они приехали туда в 29-м году основывать вот это село Амурзет, еврейской автономной области. Да? Ну, вот так это и было. Поэтому зачин родительский. А вас Владивосток сразу принял? Вы быстро вжились в этот город? Нет, меня не принял Владивосток быстро. Пункт первый, когда я поступил в Институт искусств на первый курс, меня все-таки когда взяли, ну, я был колхозник. Так считали студенты, которые поступили. У них были прически, они были стиляги, вот, широкие Клёш? клёш, цветные рубашки. Они были пацаны, но они были, мне кажется, немножко... Как контрреволюция. Да. Я не думаю, ну, колхозник приехал. Хотя, может быть, это и рождало в них и юмор, и какое-то, наоборот, соприкосновение со мной. Потому что Виктор Бусаренко, который прекраснейший режиссер, который создал здесь театр кукол, это мой однокурсник, я горжусь, это кладезь знания и кладезь его ума. И они так тихо-тихо приводили меня то на танцплощадку, значит, где... Дошлифовывали вас, так они, так сказать. Но они меня научили главному. Я имею в виду Виктор. Мы собирались и, во-первых, много-много читать. Много. Это был первый порог, когда я встретился после села, вот с литературой уже порядок. Ну и педагоги были высочайшего тогда уровня. Это Институт искусств посетили лучшие педагоги Петербурга. Они приехали и преподавали в Институте искусств, потому что он только открылся. Вот. Ну, такая была теплая история. Ефим Семенович, вы артист профессиональный. И артисты редко уходят в режиссуру. Редко. Почему ушли режиссеры? А вы думаете, то, что мы с вами здесь говорим, это кому-то интересно, да? Абсолютно интересно. Ну, тогда я вот ваш. Почему я ушел? Во-первых, я был артист, недолго артистом. Я, значит, закончил артист театра и кино, это ясно, я получил, и сразу ушел в армию служить
значит, в ансамбле песни и пляски Краснознаменного Тихоокеанского флота, где мне по окончании написали воинская специальность певец. Через «и»? Через «и», да. А я потому что был ведущий в ансамбле, а такой графы используют в военное время певцом, а не было другое. Ну вот, теперь у меня это на памяти. Все мои друзья знают, потому что я певец. Хотя музыкального слуха у меня так проблемы с ним. Он внутренний такой. Ну вот, и я ушел, потому что время было такое, вы знаете, я скажу вам, я закончил служить, меня взяли в Институт искусств преподавателем, со мной работал Александр Иванович Запорожец, вернее, я с ним, и у нас был курс. Это был курс 26 человек. И памятуя, что когда-то, они были прекрасные, они и есть прекрасные, ну, и я подумал, как современник, когда-то думаю, поеду-ка я учиться, чтобы получить в высших режиссерских курсах диплом и забрать этот курс с собой, чтобы они не распустились. И это не фантазии, и это правда. Я поехал, но мне повезло, я учился у Эфроса. Я закончил этот курсы у него. И я поехал, получил театр «Комсомольский на Амуре». И тогда я забрал туда 16 человек с этого курса, из 26. 16. А потом добавился Вова Сергей Яков, сейчас народный артист России, Саша Славский, народный артист России. Они были не с этого курса, но они были приверженцы моего театра, который... Я пробовал спектакли ставить еще в театре, уже как режиссер. Ну и мы там проработали вот 5 лет. Я сохранил их. А потом 13 человек, может быть, 11, я забрал с собой сюда, во Владивосток, когда получил приглашение возглавить театр в каком это году было? 84-й год. Ефим Семенович, вот у вас в спектакле «Иванов» 25 лет идет на вашей сцене, «Поминальная молитва» 20 лет. Для провинциального театра, простите, редчайший случай. Ваше мнение, в чем код этого успеха? Если у успеха есть код, конечно. А вы знаете что? Это не случайность, вероятно. Вот когда ты измеряешь, я поставил это, и там, у меня, может быть, поставлено около 100 спектаклей за мою короткую жизнь. Но вот это получился, и это получилось. И ты тогда понимаешь, что из этих 100, может быть, 5 или 7 – это тот код, как вы говорите, который ты вдруг соединил своим пониманием от того, что… Вот это получилось. То есть сошлось все, что могло сойтись. Но мне приятно говорить, и это не дерзость, и это очевидно, и это принято зрителями. Сошлось все. Когда ходят по 7-10 раз на поминальную молитву, когда она идет 20 лет, да? А я думаю, что номер 1 сошлось главное. Сошлись артисты, которые вдруг объединились и сыграли те матчи, которые играли, там, знаете, футбол во время войны, когда наши русские пленные, там, я не знаю, вот в этом есть героизм, в этом есть какое-то мученическое присутствие актера и выход его на сцену для того, чтобы еще раз декларировать смелые мы, непростые мы, жесткие мы разные. Ну, вот так, мне кажется. Есть такое мнение, заезженное достаточно, что вот дальневосточный характер, он какой-то особый. Это красивая метафора или в этом что-то есть? Для меня нет. Для меня это смысл жизни. Я всегда про это говорю. Вы знаете, поэтому у меня не задержались москвичи, которые в театре артисты или режиссеры. Поэтому у меня не задержались там люди, которые временщики. Дальневосточный характер – это постоянство. Дальневосточный характер – это смысл, которым ты проживаешь свою жизнь. Он как-то вот не превращает тебя в животное, он не превращает тебя в алчного, ненасытного. Здесь всегда от моряков, которые ходили, когда город был закрыт, да, но дальше вещи банальные, первая пепси-кола, джинсы. Вы знаете, мне кажется… Глоток воздуха сюда приходит. Да, вы сформулировали. Я хотел сказать воздух. Воздух – это принадлежит не вонь, не запашок,
вот. где присутствует океанское присутствие в человеке. Оно опрокидывается с моря, из океана, вот сюда. И тогда становится, я всегда люблю говорить, самая дальняя дорога. Это отсюда до сюда. Самая дальняя. Да, понимаете? Поэтому это для меня дальневосточный характер. Поэтому я не уехал. Поэтому я То есть остался. океан в чем-то виноват, в хорошем смысле этого слова. Жизнь у океана, она накладывает свой отпечаток. Да, без сомнения. Я думаю, что особенно сейчас, когда кинофестиваль «Меридианы Тихого», и когда люди приезжают, они знают, что они влюбляются в дальневосточный характер. Если это гребешки, крабы, там, креветки или трепанг, но это есть люди. Мы же здесь не запятнанные, ну поверьте, но мы не замаранные. Мы смотрим, у нас пригляд у молодого, у начинающего, увидеть, что будет дальше. И вот это стремление, знаете, продлить жизнь тем, а что я сделаю, как приблизиться, или у пожилого уже, я это сделал, я прошел, ты впитывай, набирай, забирай. И сложно говорить, но он есть дальневосточный характер. Знаете, люди просто по-другому смотрят, по-другому жмут руки. Сегодня, правда, вот это я лишен этой небольшой благодати пожать руку, обнять человека, но это очень короткое время, оно, наверное, пройдет. Пройдет. Да, поэтому... И опять дальневосточный характер. Он вытащит. Понимаете? Мы верующие. Не только, но еще друг в друга. Вот и все. Это дорогая Вера. «Меридианы Тихого». Сколько Звеняцкий стоит у руля этого фестиваля, который знает Азия и да, Россия точно? Да, спасибо. Ну, вы хорошо подготовились. Вы, наверное, опытный журналист. Наверное. А мы наверное. потому что еще, я тоже влюблен в вас как журналист. Ефим Семенович, сколько Я лет? 18 лет кинофестивалю в этом году. Я верю, что он состоится. Верите? 12 Пандемия не помешает? Но 12 сентября он должен открыться. Пока Звеняцкий у руля фестиваля, чего там не будет никогда? Какое кино никогда не будет на «Меридианах» показано? Но вы уже в курсе. Я почти сформулировал это в том, что я сейчас говорил. Не будет чернухи, не будет порнухи, не будет грязнухи. Я Но не оно хочу. будет модное, в тренде, сказать, Ефим Семенович, что это вообще сейчас... Ну хорошо, возьмите, сегодня есть возможность, дома посмотрите любой фильм, любой... вы знаете, есть какое-то отношение к жизни. Что такое отношение к жизни? Это отношение к моим детям. И тогда я думаю, для чего им это? Зачем им взращивать себя, лишая той культуры советских фильмов, которые не повторились и не повторятся, и которые спокойно пребывали на этой земле без перечисленных негативных этих мат. Уже же все наелись, правда, поэтому вернулись в литературу, вернулись к книгам, пересматривают Феллини. Я это сейчас вот просто на днях смотрел 8,5 с построения, это смотрит арт, и так далее. И поэтому я и привожу актеров, которые сродни тем фильмам, о которых я сейчас говорю. Не хочу. Понимаете? И мне не надо внушать или вкладывать в меня то кино, которое я не принимаю. Я не принимаю, но я же не буйствую, я не бунтарь. Я просто выключаю телевизор или снимаю тот фильм, который мне дают. Мы просматриваем. Они просматривают 1050 фильмов в кинофестивале. Я не могу столько А смотреть. сколько Звеняцкий смотрит? Я смотрю фильмов 250-300. Всего лишь. Да. Это за то, что я говорю, дайте лучшее, что смотрю, бла-бла-бла. И они уже знают, мы начинали жестко. У нас Вы тоже... волюнтарист, бывает, говорите, ребята, вот это не пойдет. И все, Нет, так не бывает, так будет. так будет. Я не буду обсуждать негативные или антиморальные, античеловеческие поступки, а это очень сильно Каннский фестиваль вносит и Берлинский фестиваль. Сейчас же вот... Всю патологию культивируют. И «Маска золотая» иногда наша театральная, и спектакли на сцене Москвы или Петербурга. Сейчас на меня будут ругаться. Ох ты старый, там хрен с горы, сидишь там. Смотритесь, пройдет время, послушайте. Никто не изменил Товстоногова, никто не изменил Эфра, никто не отменил Гончарова. Понимаете? Никто не отменил Вахтангова, Станиславского или Михаила
Ну, тогда размеряйте. Нельзя быть прыщиком на жопе. Знаете, прыщик, я вот все могу, я все ведаю. Не надо. Надо себя выдавить один раз. Больно, но необходимо. Ну, я не знаю, плохо сейчас это сказал, но это очень нездоровая для меня интонация и тема. Я хочу, чтобы была прозрачность. От чего-то можете заплакать, Ефим Семенович, честно? Да, конечно, могу заплакать. Могу заплакать, как и любой нормальный человек. Мне делали там операцию, я плакал. Но это физическая боль. А так ты плачешь от того, что ты вдруг чего-то такое увидел на экране, и которое соединилось с экрана, бросилось в твою жизнь. И это военные темы. Письма. Я могу читать письма там, Чехова, Толстого, Достоевского. Это может вызвать у меня не слезу, но может вызвать какое-то наполнение. Соль какая-то в глазах. Да. Вы знаете, но как только ты сопереживаешь, как только ты соучаствуешь, это прекрасное качество заплакать. Я плакал последний раз на могиле моей мамы в Тель-Авиве, когда я не мог приехать для того, чтобы попрощаться с ней. Вот. Это были... Но это тоже слезы любого нормального человека. А просто так рыдать, это на сцене. На сцену, там рыдайте. Нет. Про могилу. Знаете, я честно вам скажу, что ненормально. Я когда прихожу на могилу своей матери, я люблю один туда приходить, я с ней разговариваю. И душа лечится. Вот у меня на кладбище лечится душа. У вас ничего такого подобного нет? Я могу вас тоже разделить, ваше вот такое отношение к происходящему, но у меня душа не лечится. Не лечится. Она загибается, душа. Когда я на кладбище у матери, когда я смотрю фотографии, которые висят, да, жирок с нее сходит. Нет, дорогой человек, нет. Это какое-то, знаете, заточение. Может быть, это одиночество, о котором вы говорите, но для меня это заточение. Всплакнуть или не плакать, встать, и ты слышишь, ой, там говорят, Фима, нам надо ехать. А, Фима, давай иди, мой дорогой. А, да? И ты возвращаешься на круги своя и говоришь. Жизнь продолжается. Жизнь продолжается. Всегда продолжается. Просто очень часто стали уходить из жизни те, кто создавали с тобой эту жизнь. Все-таки жизнь. Чего хочется от жизни Ефиму Звеняцкому? Жить. Из чего, чтобы эта жизнь складывалась? Да вот из того, что меня создало. Вот то, что присутствовало в течение моей долгой жизни, вот это и есть те угольки или те полена, или тот огонь, который рождает во мне чувство признательности, благодарности и понимания того, что тебя создали не только родители, а тот мир, в котором ты проживал и проживаешь сегодня, сейчас и завтра. Ефим Семенович, спасибо за эту грань искренности. Вот сегодняшний разговор – это для меня открытый урок. Я безмерно люблю свою профессию только за то, что я всю жизнь учусь. Вот вы сегодня совершенно бесплатно, совершенно искренне и щедро подарили такой урок мудрости, урок искренности, урок жизни от Ефима Звеняцкого. Спасибо. Я признателен. Мы сегодня говорили у нашего камина об угольках жизни с Ефимом Звеняцким. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.